Только ветер, лазоревый ветер, нам прошепчет благие стихи. А что люди, они не в ответе, за тревожные чьи-то грехи, за разор, за тоску предстояния, за неясность бездоннейших встреч. Только ветер по ладони желанием, он отпусть неброскую весть о тоскующих долу просторах. Нам пора их с тобой перечесть, о неясных блестящих узорах. Вот бы нам разгадать их, не счесть этих ветренностей своеволья. Может, это язык столь простой, математика в нем разговоры, и филолога души. Постой.